провала голосования в Раде, как вы считаете? Ну, причина провала в том, что президента правительства испугались. Я думаю, недальновидное решение. Я думаю, что реально руководство государства недооценивает ситуацию, которая сложилась. И они так относятся очень вольно к этой ситуации, э, в силу того, что мы находимся здесь в гуще Майдана, я могу вам сказать, что вы же видите настроение людей, это недооценка ситуации на самом деле, э, я думаю, что мудрость была бы проявлена ради интересов государства в том, что надо было правительство думаю, сдавать президенту, надо было сдавать правительство, кстати, многие регионалы и депутаты с этим согласны, но они не могут повлиять на мнение руководства. Как повлияли влияли на этих депутатов? Вот Вчера же э, были слухи, что ну, многие регионалы поддерживают... Ну, вы знаете, отставку. я да. слишком много лет работал в органах власти, я знаю, как это делается. Просто да. вызывают каждого, на каждого есть папка, на каждого есть компромат, у, у кого-то бизнес, у кого-то еще что-то, у кого-то проблемы с правоохранительными органами. И просто говорят, ты дорогой не проголосуешь, ну, твое дело у тебя будут проблемы и все и э, администрация президента и кабинет министров они умеют работать в этом плане и все живые люди у каждого есть проблемы ну вот на эти проблемах сыграли и просто сказали не... вот. коммунисты коммунисты хитро себя повели они внесли они не могли априори голосовать вроде бы как против отставки правительства они сыграли на том что типа у них альтернативный проект восстановления за... Но они понимали, что по регламенту его нельзя внести за сутки за, или там, за несколько часов. И они просто как бы, чтобы выскочить из этой ситуации, в силу того, что они тайные союзники партии регионов, они видите. А коммунистов э чем заинтересовали в данном случае? Ну, коммунистов с регионами Тайный Союз, я думаю, ресурсный союз, э Кадровый Союз. Мы, мы знаем, что у них есть скрытые резервы и в бизнесе, и скрытые резервы, и в, в, в правительстве, там, там в разных органах власти. И поэтому они, они просто, ну, они фин, финтушами сделали, да, они сказали, мы против за отставку правительства, но, но с другой формулировкой, понимая, что с этой формулировкой у нас нет времени на этот проект закона. А вы когда осознали, ну, вы не, не вы конкретно, а оппозиция, когда вы осознали, что голосование может быть провалено? Ну, знаете, у меня до утра была надежда на все-таки то, что здравый смысл восторжествует. А когда пришел в зал, и по ощущениям, по интуиции, по настроениям, я понял, что голосов не хватит. Я считаю, что это серьезная ошибка власти. Когда Литвин выступал, он правильно сказал, что если он ведь обратился в партию регионов, сказал, что, ребята, если вы не отправите правительство в отставку, будет две Украины. И это серьезная опасность и угроза. Но не прислушались. Самое главное, что и власть, власть загнала оппозицию в тупик. Оппозиция поставила власть перед жестким выбором. И самое страшное, что если в случае отставки правительства был компромиссный вариант формирования коалиционного правительства национального согласия, то тем, что власть не пошла на уступке она загнала оппозицию в тупик и сама себя. И, к сожалению, это плохой вариант, потому что могут быть проблемы, потому что Майдан не отступит от требований, власти собираются идти на уступки. И я не исключаю ну, силовые действия с двух сторон. Это плохо. Ну, вы сегодня уже слышали, наверное, когда Азаров упоминал о том, что по его мнению занятие оппозиции административных зданий незаконно там, и так далее. Слушайте, как вы, как вы думаете, что... Слушайте, они... законно было бить людей yeah. э -э в субботу? Мы за три часа до избиения ушли с Майдана. Это что говорит о том, что... Есть, э, извините, мозги у кое-кого. А у кого? А, а у, кого? Кто у вождей, а государства? Кто, кто, думаете, кто давал эту команду? Слушайте, не важно, кто давал. Я знаю, что решения принимаются на то, чтобы разогнать Майдан, даже не министром внутренних дел. Это он как бы служащий первого ранга первой категории говорит. Это раз. Во-вторых, когда на банковой была драка, кто бы не говорил, сколько там побили милиционеров. Послушайте, мы что, идиоты? Мы что не понимаем, что загнать бульдозер, при том, что весь центр Киева перекрыт, загнать бульдозер, экскаватор в центр города на улицу Банковую невозможно без гаишников. Ну это просто детский сад. Загнать, а потом наехать, отъехать. Да они при желании могли протаранить этим бульдозером все, все эти внутренние войска. То есть вот для тех, кто понимает в этом деле. Совершенно для меня очевидно, что это была провокация власти, потому что э, власть никогда бы не пропустила никакой бульдозер-экскаватор на президентскую улицу. Но мы же знаем, что власть там не монолитна. Это может быть нет. А нет, не, слушайте, мы знаем, что это не монолитна, но мы знаем, что папа решает в этой стране все. И а, поэтому... А как вы считаете, почему Сергей Левочкин до сих пор не ушел в отставку? Я думаю, его просто президент не отпускает. Зачем? А у него не так не такой большой колода карт, Поэтому... а, а, а правда ли, что если бы левочки нашел, то нарушился бы вот тот баланс, сложившийся? Думаю, что да. Нарушился бы. И, и чем бы это грозило. А мы с вами еще